Зглядаємо наступне питання про реорганізацію комунальних підприємств, парк та шляха», «Ремонтна будівельна дільниця. Питання розглядалось на засіданні профільної комісії, дістала підтримки доповідач по цьому питанню заступник начальника управління комунального господарства Олена Валеріна Сала. У кого з депутатів будуть до неї запитання? Ігор Іванович, прошу. На початку діяльності нашої сесії депутатів цього скликання розглядалося питання реорганізації і ліквідації міськсвітла. Створили спільне підприємство, приєднали міськсвітло до ШРБД, сказали, що освітлення в місті буде на високому рівні і нічого не зміниться. Ось пройшло вже скільки? Три роки. Змінилося настільки, що в місті взагалі нема світла, вулиці не освітлюються, проспект перемоги темний. На день міста е, теж було темно, е, іноді люди під колеса чуть не потрапляли, бо машини їздили. Зараз ми ШРБД з'єднуємо з, з Екосаном. Чого очікувати мешканцям міста? Доріг не буде взагалі, За освітлення взагалі не треба буде піднімати питання. Скрізь будемо займатися тільки сміттями, дорогами, освітленням вже не я, я вас прошу, поставте вопрос, я... ответ, а потім будете виступати. Я ставлю, я ставлю Потому, питання. виступлення, Ну, вже в кінці концов да. давайте определятися. Який вопрос, Келені Валерій? А за освітленням як буде ну, який стан з освітленням буде у нас в місті? Коли у нас взагалі будуть освітлюватися вулиці? Значить, ви дозволите, щоб я доді мав? Я, я вас неоднократно просив. о том, чтобы вы были корректными по отношению к своим заявлениям, по отношению к своей оценке. В миссии, в Сахали, немае осветления, вы просто, извините меня, нагло врете. Мы в этом году проводим и заканчиваем полный, полную реконструкцию освещения 9 микрорайона. Полную. Потому что нам досталось Городское освещение в никаком виде, без опор, без кабельно-проводниковой продукции, без фонарей и т.д. и т.п. Мы полностью закончили реконструкцию, новую реконструкцию, освещение дамбы, так называемое. Мы сегодня планируем локально произвести такую же реконструкцию на Виловке. К сожалению, вот у меня будет сход сегодня. И мы вынуждены будем говорить о том, что такую работу в этом году мы не потянем. Парк Примоги. Включили полностью, провели реконструкцию э, э, так называемой километровки. О чем вы говорите? Не успеваем, нету средств. Да. По поводу того, какое решение мы принимали три года назад, моя такая позиция, причем уверенная. Не стесняться анализировать то, что мы сделали, какие результаты мы дали. И по сути, мы не ошиблись ни в одном своем решении. Жизнь это показывает и жизнь это гарантирует сегодня требует жизнь реорганизации коммунальных предприятий для того, чтобы увеличить гибкость, эффективность, составляющую финансовую, которая не должна быть только одной рукой в бюджетном кармане. Она состояла из хозрасчетной деятельности, из бюджетной составляющей, из тарифной составляющей. Вот для этого мы делаем. Вы постоянно демонстрируете такой негатив. Это ваша позиция как депутата, может быть, как человека, Извините меня, ради Бога, может быть, за эмоции. Мы достаточно времени уделяем ситуации в городе, благоустройству города. Поэтому вот вынуждены констатировать такую ситуацию. В городе по электроосвещению работа проводится. Мы запланировали на следующий год, и мы сами об этом говорили, проект организации движения в городе. Очень важно, он связан будет со светофорными объектами. Один светофорный объект сегодня стоит Це ні много ні мало, средньої складності середній 50 тисяч. Так, я хотів би отримати чітку відповідь. Ви сказали, що з приводу освітлення, плани і таке інше. Перший заступник, коли я звертався до нього з письмово, казав, що освітлення буде здійснюватися згідно плану. От, Чи можна цей план взагалі побачити? Чи є він, чи його нема, щоб чітко знати, роботи проводяться, я згоден, що треба щось оптимізувати, треба економити. Але ж ми повинні знати, скрутне становище, сьогодні треба потерпіти, завтра буде зроблено. Треба ж бачити цей план, що він є, чи його нема. Не, не, не не стат... Зайдіть <рес> <рес> За я, будь ласка, Владі Мерласку, чого ви відказуєте в плану? Це вже п'ятий раз подбивається вопрос, Сергій. Тому що його понимаете, я принимаю такое замечание, к огромному сожалению, есть моменты, когда мы управляемся в ручном режиме. Это очень плохо, ну, в плане эффективной системы управления и использования финансовым средств. Ну, жизнь такая. Иногда вот ждем денег. Два с половиной миллиона от а 25 мая картотека поддержка вот значительства. Меня там критикуют о том, что я это говорю. Я об этом говорю. Два с половиной миллиона. 2,2 миллиона на капитальный ремонт и текущий ремонт дорог. Шамрай сегодня не знает, куда ему деваться со своим коллективом. В Экосан. совершенно верно. Прошу, Владимир Николаевич, коротко. План, на этот год, который мы запланировали, это выполнить реконструкцию освещения, которого нет по улице Краснободейской. Значит, на сегодняшний момент проектная документация готова, финансирование находится на Дерспут-экспрессии. Я думаю, в течение двух недель эти процедура денег Деньги из бюджета розыска выйдет. Так что, в принципе, это должно быть дело. Что следующего планируется? На следующий год планируется. Теперь мы начали реконструкцию освещения от больницы в на микрорайоне. И нужно закончить проспект Крыму. Полностью закончить проспект Крыму и э, шляхопровод Матон. ну так, если крупный план, то это, я, yeah, да, yeah, конечно, у нас просветлений микрорайонов есть извернение, извернение в авиации, не было. Да, сегодня микрорайоны недостаточно. То есть и будем с этой проблемой То насколько бюджет нам позволит, но проспект перемоги будет однозначно разработан вместе с Ягодовым. Дякую. Я, еще хочу один момент сказать, Понимаете, мы сейчас продумываем реконструкцию с учетом и энергосбережения. И, и То есть это нужны новые и, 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 и трансформаторные подстанции. Не просто сегодня уже не существует 500 Ак ТРЛ, которые имеют ну, высокую нагрузку по, по потребляемой мощности. То есть комплекс вопросов, если к этому...